Всем привет! Итак, Hyundai AX35, двухлитровый бензиновый двигатель G4KD 2013 года выпуска, пробег без малого 100 тысяч километров. Итак, задиры. Хочу показать вам, как стучит двигатель G4KD с задирами. Второй, третий, четвертый цилиндр и капитальный ремонт двигателя на 130 тысяч рублей с расточкой цилиндров. А это уже работа двигателя после ремонта. Всем удачи на дорогах!